Вика уехала, чтобы принять участие в показе у Головина. Так? Но зачем? Ну, это понятно. Она хотела заработать. Вика востребованная модель. Это ее работа. Она без 5 минут моя жена. Деньги ей не нужны, какая-то работа. У нее и так все было. А вы ее отпустили. Коленька, ну она так хотела. Получила она, что хотела? Ну, кто же знал, что так получится? Я сама себе не прощу. Сама не знаю, как я ей поверила. А теперь чует мое сердце. Она мертва. Мам, нет. Да, дочка, да. Материнское сердце не обманешь. Нет больше нашей красавицы. Не давите так. Маму надо поберечь. Мам, пойдем, я тебе у себя в комнате постелю. Ляжешь. Тебе надо отдохнуть. Сиди. Я сама справлюсь. Мне надо побыть одной. Я не знаю, что теперь делать. У полиции тоже нет никакой информации. Вика как в воду канула. Был человек и нет. Я так хотел назвать ее своей женой. Может, она еще жива? И где она, по-твоему? Если бы знать. Два месяца назад младшая сестра Тамары Вика отправилась на заработки в столицу и пропала. Девушку искали и родные, и полиция, но поиски не принесли никаких результатов. Мать Тамары была уверена, что Вика погибла, но Тамара отказывалась в это верить. Она решила найти сестру. В сети она случайно наткнулась на мой сайт и поехала к нам в деревню за помощью. Здравствуйте. Здравствуй, Тамара. Проходи, садись. Вижу, из-за сестры ты приехала. Да, Вика моя младшая сестра. Очень красивая всегда была. И ребенком была как куколка, а выросла так вообще. Глаза огромные, ноги от ушей, высокая, стройная. С 14 лет она моделью работает, с крупными агентствами сотрудничает. Но вот чем только Вику при рождении обделили, так это мозгами. Ей 23, а она наивная, глупенькая. А я работаю помощником руководителя в крупной компании. Мой шеф Николай очень приятный, состоятельный человек. Помолчи. Почему такие сроки? Поставщик попросил, у них там что-то на производстве. Я очень извиняюсь. Мне Тамара на минуточку нужна. Ну, прям на минуточку. Ты вроде говорила, что твоя сестра модель. Или у тебя еще сестра есть? Нет, это Вика и есть. Она, конечно, милая, но не модель. Так она просто так оделась сегодня. Вот. Поверить не могу, что это один и тот же человек. У нее послезавтра показ в Питере. Ее известный бренд пригласил. Она там гвоздь программы. Если хотите, я могу вам пригласительный подарить. Да, хочу. И возьмите мне билет в Петербург на послезавтра, на утро. Посмотрю, познакомлюсь. Вы шутите? Ну, разве похоже, что я шучу? Я серьезно. А и еще, договорись со своей сестрой о встрече со мной. Поняла, сделаю.
Вижу, ты хотела сестру за своего начальника замуж выдать. Мужчине она очень понравилась, и ты стал ему помогать. Вижу, что почти до свадьбы у них дело дошло. Я убедила Вику выйти замуж за Николая. Свадьбу назначили на октябрь, а в июле Вике в столице предложили подработать на каких-то крупных показах. Она уехала и не вернулась. Ее долго искали. Мать очень переживает. Плачет все время. Она ведь у Вики все дела вела, типа как агент. Вот я и приехала к вам узнать, может быть, вы знаете, где Вика и что с ней. Мать уверена, что Вика мертва. Все время об этом твердит. Я привезла вещь Вики. Нельзя незамужней женщине жемчуг носить. К слезам это. Так Вике и передай. Вика жива? Да, жива и здорова. Но домой она возвращаться не хочет. Не хочет быть женой Николая. И вернется только если ты ее сторону займешь. Поняла. А где ее найти? Она рядом с домом. Но тебе не нужно ее искать. Ты с Николаем поговори. Поняла, спасибо. Я еще не все сказала. А мне больше ничего не надо. Я узнала, что хотела. Спасибо, до свидания. Тебе накапать успокоительных? Нет, спасибо. Я уже который день на таблетках. Спать не могу, ком в горле. Если бы я мог повернуть время назад, ничего бы этого не было. Удалось что-нибудь выяснить? Вчера поздно вечером следователь прислал мне данные. Он не должен был этого делать, но вошел в положение. Новости ужасные. Я поэтому и не хотел вам вчера. Жених Вики Николай принимал активное участие в поисках невесты. Тамара была его секретарем и поэтому была в курсе всех дел. В одном заброшенном доме нашли сгоревшее тело. А рядом в машине женское пальто и паспорт в сумке. Паспорт Вики. Из полиции прислали. Что скажешь? Это вещи Вики. Значит, и тело ее. Пожар был очень сильный, практически все сгорело. Я даже не знаю, смогут ли они сделать экспертизу. Хотя так все понятно. Том, почему это произошло? Ну почему? Я думал, мы поженимся. Я все был готов для нее сделать. Все, что бы она не захотела, у нее бы было. Куда она поехала? Кто это сотворил с ней? Вы думаете, ее убили? Она не могла пойти в этот дом сама. Это заброшенное здание, там даже бомжи уже давно не ночуют. Следователь сказал мне, что это здание на очереди под снос. Вика, зачем ты туда поперлась? Я думала, что... Я до последнего верил, что она жива. Бедная мама. Как она теперь? А что я скажу? Она же не переживет. Я поеду с тобой, мы вместе скажем. Это наше общее горе. Мы должны пережить его и не сойти с ума. Я думала, мы теперь станем одной семьей. Вы для нас близкий человек. И Вика, сестренка моя. Тело Вики невозможно было опознать, но паспорт и вещи явно указывали, что погибшая девушка и была сестрой Тамары. Родным выдали останки, которые они и похоронили. Вот и Коленька здесь. Вспоминаем тебя все время. Какая ты у нас красавица. Я открою.
Я извиняюсь. Миша, видишь, нет теперь нашей девочки. Я приношу свои соболезнования. Я сначала не поверил, потом узнал, что это правда. Я любил Вику. Вот, что тут добавить. Это просто кошмар. Но я пойду. До свидания. Вот, и Мишка приходил. Все тебя помнят. Все тебя любят. Горе-то какое! Кто это был? Девочка моя. Девочка моя. Бегал за ней со школы. А я не знал, что у нее был дружок. Это просто бывший одноклассник, ничего серьезного не было. Помянем. Здесь сумма поменялась, я переделывала. И реквизиты на оплату. Теперь надо переводить на другое юрлицо. По базе смотрела? Да, там все нормально, просто учредитель поменялся. Понятно. Тебе очень идет черный цвет. Я очень тебя хочу. Прошел месяц. За это время Николай и Тамара очень сблизились. Я о чем другом не могу. Ночью Тамару разбудили странные звуки. Тома, ты меня испугала. Прости. Я просто слышала тут какой-то звук. Какой звук? Я не поняла, то ли скрип, то ли стук. В доме звенящая тишина. Я вот вышла водички попить, она мне уснуть не дает. И тут ты. Давай пойдем ложиться спать. У меня нервы совсем расшалились. Я не могу. Прости, мне просто показалось, что кто-то ходит по квартире. Кроме меня никого. Если ты так каждый раз будешь реагировать на мои шаги, я точно с ума сойду. Давай пойдем ложиться спать, девочка моя. Давай. Прости. Спокойной ночи. Вы говорили, что Вика, сестра моя, где-то около дома. Может быть, так оно и было? Но найти мы ее не успели. Вика мертва. Не знаю точно, что произошло. Ее тело нашли в каком-то заброшенном доме после сильного пожара, и экспертизу провести не удалось. Но сомнений не осталось никаких. Это была наша Вика. Хоронили ее в закрытом гробу. Не знаю, как мама это все вынесла. На нее даже смотреть было больно. И сейчас тоже. Мама со мной почти не разговаривает, замкнулась в себе. Но это и понятно. Меня другое беспокоит. После смерти Вики прошло больше 40 дней. А в доме постоянно слышны какие-то скрипы, стучит кто-то, топает. Как будто в доме кто-то есть. Но я уже много раз проверяла, никого. Через огонь, через боль. Приди ко мне, Николай. Приди и услышь меня, Тамару. Услышь мои мысли о чувствах к тебе. О любви, о нежности, о заботе. Услышь и ответь мне тем же. Вижу, ты обряд в доме провела. Да, но это был другой обряд. Вижу. Приворот ты сделать хотела. Давно ты Николая любишь. У тебя и с ним и так бы все сладилось, если бы ты сама сестру ему в жены навязывать не стала. Я как лучше хотела. Я же видела, что Николаю Вика понравилась. Вика у нас красавица, бесспорно.
А такие, как я, всегда одни остаются. Это красоткам везет. А когда Вики не стало, Николай сам ко мне потянулся. Я решила укрепить его чувства и обряд провела. Вижу, не получился обряд. Луна не в той фазе была. Но это даже к лучшему. Или ты не знаешь, что привороженные долго не живут? А если снять приворот, то уже вместе этим людям не быть никогда. Но я этот приворот в интернете прочитала. Там было написано, что это безвредно. С такими вещами шутить нельзя. Больше не буду. А с призраком, который в доме, что делать? С ним ты встретишься скоро. А после этого сразу ко мне приезжай. Следующей ночью Тамара снова проснулась от скрипов в квартире. Женщина вышла в коридор. Она очень боялась. Меньше всего Тамара ожидала увидеть свою младшую сестру, но перед ней действительно была Вика, живая и здоровая. И ты все знала? Но зачем? Зачем это все нужно было? Затем Вика не хочет замуж за твоего этого Николая. Но он человек большой, с ним так просто расстаться невозможно. Я таких знаю, они свое, если не лаской, то силой возьмут. И ты тут. Тебе обязательно надо, чтобы она за него замуж вышла. А я Мишу люблю. Это он молодец, все придумал. Что я типа улечу в Москву, ну, вроде как по работе, и там пропаду. Но когда тебе ясновидящая сказала, что я где-то возле дома, и ты маме это твердить начала, он придумал, как меня убить. Ну и всю эту историю с пожаром. Жуть, да? Не смешно. А мне да. Я теперь по другому паспорту живу, другой человек. И вам с Николаем ничего не должна. Меня теперь Зарина зовут. И никакая я тебе не сестра. Вы даже похороны подстроили. Ага. У меня и могилка теперь есть. Я смотрю, тебя это не смущает. Ни капли. Ясно. Ну а тут ты как оказалась? Мы с Мишей уехать собираемся, но у него еще тут дела какие-то. Ну, а я пока у мамы. У мамы? Да. Дожили. Я и сестру от тебя прячу. А все потому, что ты со своим Николаем. Но она его терпеть не может. Понимаешь ты это? Противен он ей. Ну, так бы сразу и сказали. А ты зачем с ним на свидание ходила? Ты же сама уговаривала меня с ним поужинать. Ну, а потом я решила поиграть с ним. Он мне подарки дорогие делал, по ресторанам возил. Мне это нравилось. И, что самое главное, не приставал. Я ему сказала, что до свадьбы не-не. А он, дурак, сразу замуж меня позвал. Вот тогда я и поняла, что валить надо. Томочка, детка, ты же любишь сестру. Отпусти ее. У нее новый паспорт, с ним она начнет новую жизнь. И Миша ее любит. Я ее уже давно похоронила, так что я никого не берегу. Вот и замечательно. А Николаю про обман говорить не надо. Пусть он думает, что Вики больше нет. Ему так спать спокойнее будет. А я теперь точно не усну. Нет, такое придумать. Видела я того, кого призраком называла. Это моя младшая сестра. Оказывается, она так боялась
Николай так не хотела за него замуж выйти, что даже смерть свою изобразила. Паспорт у нее новый. Это все, конечно, очень ужасно и непонятно для меня. Я бы все отдала, чтобы с Николаем рядом быть. А Вика наоборот. Я же как лучше хотела. Готова была своим счастьем ради Вики пожертвовать. Смирилась, что Вика будет женой моего любимого мужчины. А все вот как обернулось. Вика уехала с мужем. Николаю я ничего говорить не стала. Он до сих пор думает, что Вика мертва. Но это же не может продолжаться вечно. А если они вдруг случайно встретятся или мама проболтается? Николай ко мне все ближе, но если он узнает про Вику, это же предательство получается. Я не знаю, как быть. Я боюсь, что если Николай узнает про Вику, он захочет ее найти. Сейчас тебе ничего Николаю говорить не нужно. Я вижу, скоро ему предложат в Краснодар переехать. Коля уедет? И ты на его предложение соглашайся. Вижу, тогда у вас все сладится. А правду мужу через 3 года расскажешь, когда день рождения праздновать будете. Чей день рождения? Никиты. Кто это? Придет время, и ты с ним познакомишься. Тамара ждала от Николая предложения, но прошло уже 2 недели, а Николай пока не заводил с ней разговора о совместном переезде. Он вообще никуда не собирался. Что скажешь? Что это значит? Мне предлагают слияние с одной очень крупной кубанской компанией. Для меня это огромный рост. Конечно, потребуется много ресурсов, времени, чтобы поставить все на ноги. Придется в Краснодар переехать. Но ты знаешь, так даже и лучше. После всего, что было, после Вики. Так что наше с тобой сотрудничество на этом заканчивается. Мне было очень приятно с тобой работать. Мне тоже. Но рано или поздно я здесь все закрою. Сотрудников придется уволить. Кого-то заберу с собой в Краснодар. Ну, если захотят поехать. Том, ты напиши по-собственному. Я просто не люблю всю эту бумажную волокиту. По-собственному? Ну да, ты напишешь, я завизирую. Ты чего не рада? Я не рада. Ты увольняешь меня. Сам уезжаешь, меня бросаешь. Ты серьезно? Том, ты все неправильно поняла. Я думал, достаточно понятно прозвучало. Тем более, что я думал, что ты чувствуешь то же, что и я. Мне не нужна секретарша. Я хочу жениться на тебе. Ты будешь моей женой? Тамара и Николай уехали в Краснодар. Там они и поженились, а спустя год у них родился сын. Николай назвал его Никитой. Вика и Михаил уехали. Пока Вика живет по чужим документам. Есть такая примета. Если незамужняя женщина носит жемчужные бусы, к слезам и проблемам это. Ну что? Подожди, Сева. А вот выпей. Тебе нужно успокоиться. Я так скоро с ума сойду. Обижали всех одноклассников Егора. Никто не знает, куда он делся. Сев, может, ты вспомнишь, с кем Егор общался, куда мог пойти? Ну, хоть что-нибудь. Вспомни, пожалуйста. Нет, не знаю. У нас с Егором всегда разные компании были. Но вы же братья. Может быть, он что-то говорил? Или ты слышал? Его уже 3 дня нет. А вдруг с ним что-нибудь случилось?
Сева никогда не дружил со своим братом Егором. Неожиданно для всех Егор пропал. Родители были безутешны. Сева решил сделать все, чтобы найти брата. За помощью он поехал к ясновидящей Раисе. Здравствуйте. А ясновидящая Раиса здесь живет? Мне на станции адрес подсказали. Здесь. Но сегодня приема нет. У Раисы на сайте запись есть. И там все видно, когда есть прием, а когда нет. Мне очень нужна ее помощь. У меня брат пропал. Родители в отчаянии. Я с самого утра из дома уехал. Не факт, что получится еще раз сюда приехать. Ладно, присядьте. Подождите здесь. Никуда не уходите. Я сейчас пойду у Раисы спрошу. Может быть, она вас примет. Пойдем, Раиса. Лесенки. Идите за мной, Раиса вас примет. Спасибо. Здравствуйте, Раиса. Спасибо, что согласились принять меня. Здравствуй, Сева. Садись. Вижу, из-за брата ты ко мне приехал. Да. Егор, мой младший брат, пропал. Ушел из дома, и уже 4 дня его нет. Родители с ума сходят. Уже всех знакомых Егора обошли. И в полицию заявление написали. Но найти его пока не получается. Поэтому я решил приехать к вам. Прочитал вас в интернете. Вы можете помочь нам найти Егора? Возьми орех, в руках подержи, о брате подумай, а потом мне дай. Не нужно его искать. Я вижу, Егор сам домой вернется. Значит, с ним все в порядке? Никакой угрозы твоему брату сейчас я не вижу. Но когда он вернется, ты должен его убедить, с отцом поговорить. Егору есть, что ему рассказать. Это важно. Хорошо. Я скажу ему тогда. Только бы вернулся. А то мать сама не своя. Спасибо вам, Раиса. До свидания. До свидания. Сева, ты уроки сделал? Да, только что. Слова Раисы успокоили мальчика. Он вернулся домой и стал ждать. Прошло 2 дня, но Егор все не возвращался. Нас с матерью вызвали в морг на опознание. Нашли, похоже, Егора. Пап, ты уверен? Сева! Ну что за вопрос? Уверен, я не уверен. Я сам толком ничего не знаю, не понимаю. Позвонили из полиции, вызвали, все. Больше ничего не известно. Прости, я перенервничал. Не знаю, как обо всем матери сказать, как подготовить. У Вари слабое сердце. Я сейчас поеду за ней на работу, потом в морг. Ты дома, пожалуйста, останься, ладно? Еще неизвестно, как она все это переживет. За что только нам такое горе, а? Сева и Егор росли очень разными. Мальчики не дружили, но сейчас Сева все бы отдал, лишь бы брат был жив. Родители уехали в морг. Сева не находил себе места. Здорово, головастик. Я так рад, что ты жив. Ты маме уже позвонил? Не, телефон потерял. Понятно. А где ты был? Родители все на нервах. У мамы с сердцем проблемы. Они в морг поехали с отцом опознавать тебя. Чего?
Совсем, что ли, похоронить меня решили? Тебя не было неделю. Да я у приятеля на даче был. Мы с его отцом на рыбалку ездили. Я там телефон и потерял. А с другого номера нельзя было позвонить? Да, я что-то не подумал. Да и не хотелось мне домой. Не хотелось. А родители хоть бы подумал. Они оба на нервах. Хватит прибедняться. Нужен я им. Вон уже в морг рванули. А что им? У них же другой сыночек есть. Отличник. Не то, что я. Не говори ерунды. Мама и папа нас одинаково любят. И растили в одинаковых условиях. Слушай, как только они приедут, поговори с ними. Но лучше с папой, потому что мама уже настрадалась за эту неделю. Объясни ему, где ты был. Они не заслуживают такого отношения к себе. Варя, ты посмотри, кто явился. Варя! Ватку на шатырь! Егор, быстрее! Варя! Что ты там делаешь? Ничего. Я видел, ты только что что-то положил в сумку. Что это было? Не твое дело. Че ты ко мне прицепился, головастик? Своих дел нет. У меня дело есть. Я не хочу, чтобы ты родителей доводил. Показывай, что у тебя там было. Я не буду тебе ничего показывать. Отвали. Егор плохо учился и много времени проводил с друзьями на улице. Последнее время Сева стал замечать, что Егор что-то скрывает. Откуда у тебя это все? От верблюда. Ты должен немедленно сказать это отцу. Тем более, если это связано с криминалом. Не хватало, чтобы ты еще в тюрьму попал. Какая тюрьма, головастик? Я никому ничего не должен. Оставь меня в покое, иначе ты очень сильно об этом пожалеешь. Сева решил проследить за братом. После школы он пошел за ним и увидел, как Егор сел в незнакомую машину. Новые шмотки? Откуда? Сам купил. У Егора теперь всегда были деньги, а вернувшись из школы раньше обычного, Сева застал брата за примеркой очень дорогой и модной одежды. Сева сам давно мечтал о такой, но родители одевали сыновей скромно и особо не баловали. Не хочешь рассказывать? Не рассказывай. Хотя бы с отцом поговори. Слушай, головастик, ты меня уже достал. Ты вообще ненормальный. Сначала носишь дорогие телефоны, деньги. Теперь еще и шмотки. Я точно уверен, что ты вор. Если ты еще раз сунешь свой нос в мои дела или скажешь хоть слово родителям, мы с моими пацанами с тобой разберемся. Сева помнил совет Раисы, но убедить брата поговорить с отцом не смог. Спустя 4 дня, возвращаясь из школы, Сева увидел во дворе уже знакомую машину. Кто эта женщина? Что у тебя с ней за дела? Головастик, опять ты напугал. Че ты ходишь за мной? Вообще-то мы здесь оба живем. И я видел, как тебя эта женщина подвозила. Видел? Молодец. Я перед тобой оправдываться не собираюсь. Хорошо. Тогда я сам все расскажу родителям. Да говори, мне все равно. Я им не сын. Че смотришь? Да, я вообще скоро от вас уеду. Понял? Егор не захотел разговаривать с отцом. А мне он сказал, что наши родители ему не родители. Я его несколько раз с одной женщиной видел. Красивая, модная, явно не бедная. На машине крутой ездит. Егор сказал, что это его настоящая мать. Типа, когда он родился, она только школу заканчивала. Вот и бросила его в роддоме. А потом Егора наши родители усыновили. Но теперь мать Егора все осознала
и хочет сына вернуть. Егор говорит, что к ней переезжать собирается. Татьяна действительно богатая. Ее муж каким-то крутым бизнесом занимается. Егор мне показывал фотки их дома. А вот детей у них нет. Вот Татьяна и стала Егора искать. Но что с родителями будет, если он и вправду уйдет? Они его любят. Мама и так часто болеет. У нее проблемы с сердцем. Ее это все до больницы доведет. Ей нервничать нельзя. А как отец на это отреагирует, вообще неизвестно. Егор ждет, когда Татьяна на него официально права предъявит. А до этого она ему велела никому ничего не говорить. И Егор ее слушается. Получается, он предатель? Обманывает маму и папу. Но я и сам не знаю, как поступить. Рассказать самому все отцу? Или как лучше? Подскажите, пожалуйста. Мне с таким больше некуда идти. Вижу, ты в пятницу найдешь что-то на улице. И как только это произойдет, с этой находкой сразу ко мне приезжай. А до этого пускай все идет своим чередом. Значит, про Татьяну пока не говорить родителям? Не надо. Время еще не пришло. Мальчики, очень прошу, не подводите меня, пожалуйста. Я лишний Мать раз- Севы Варвара Сергеевна действительно часто болела. По совету врача, ей нужно было лечь в больницу. Ну, конечно. Головастик-то у нас отличник. Ты, мам, вообще можешь за него не переживать. Он у вас молодец. Егор, не поясничай. Вы у меня оба молодцы, но я просто волнуюсь, как вы тут без меня. Так, а супы второй я на несколько дней вперед приготовила. Но дальше сами как-нибудь. Макароны сможете сварить? Не волнуйся, мам, все будет хорошо. Так, все, в грязном не ходим. За одеждой следим. За папой присматриваем. Так, все, берегите себя. Люблю вас. Иди сюда, хорошо. Так, все, я уехала. Ушла, что ли? Наконец-то! Слушай, меня Татьяна зовет на 3 дня на море поехать. Можешь меня перед отцом прикрыть? Скажи, что экскурсия в школе. Татьяна хочет на машине поехать. Это ж целое приключение, понимаешь? А если Колосуха позвонит и все скроется? Не факт, что дозвонится. Отец проверять не станет. Зачем ему это? Может, не стоит никуда ехать? Нет. Я уже все решил. Мы тут как дураки сидим, а у мамы там дом на море. В общем, я 100% поеду. Это Татьяна тебя бросила. Какая она тебе мама? Ты мне просто завидуешь. Мама скоро заберет меня к себе, а ты так и останешься тут сидеть. Ты вообще можешь рассказать все отцу? Мне все равно. Рано или поздно он все равно узнает. Так что я все равно поеду на море. Может, тогда все сам расскажешь отцу? Потом. А пока прикрой меня. Егор уехал с Татьяной на море. Севе пришлось соврать отцу про школьную экскурсию брата. Отец мальчиков много работал, а в отсутствии жены на него еще легла и забота о доме. Поэтому Игорь Николаевич был даже рад, что Егор отправился с классом на экскурсию. Но прошло уже 4 дня, а Егор все не возвращался. Сева, а класс Егора когда должен с экскурсии вернуться? Вчера вроде должны были. Да нет, пап, ты перепутал. Они завтра возвращаются. Да? Совсем забегался, голова не соображает. Матери уколы прописали, а в больнице их нет. Весь день по аптекам бегал. Хорошо, что у меня такой старший сын есть. Надежда и опора. Что бы я без тебя делал, давно бы с ума сошел. Да ладно тебе, пап. Ты отлично справляешься с домашними делами. Да, домохозяин с меня сносный. Вот только в аптеке был, зубную щетки забыл купить. Ты же с утра просил? Да, моя щетка куда-то пропала. Ну ничего, завтра купим. Ты знаешь, что я заметил? Что? Егор стал каким-то замкнутым, чужим, что ли.
Ты не знаешь, что с ним происходит? Нет. Ладно, завтра поговорим, когда с экскурсии вернется. Хотя, может, показалось только. На следующий день в пятницу Сева возвращался из школы. Егора все не было. На звонки и сообщения Севы он не отвечал. Сева не знал, что делать. На асфальте Сева увидел приметный ключ. Мальчик забрал его себе. Вернувшись из школы, Сева застал отца дома. Тот был очень мрачен. Что-то случилось? Присядь, Сева. Сева, мне нужно, чтобы ты мне все рассказал. Мне звонила классный руководитель Егора. Спрашивал, почему он прогуливает уроки. И, как ты понимаешь, никакой экскурсии не было. Где Егор? Пап, я бы давно тебе рассказал. Но Егор попросил не вмешиваться. Во что не вмешиваться? Не тяни, говори как есть. Я должен знать, что происходит с моим сыном. В общем, понимаешь, его настоящая мама нашлась. И он, наверное, сейчас вместе с ней. Какая еще мама? Мы знаем правду, что вы вместе с мамой усыновили его. Да это бред, Сева. Это правда. Да это полнейшая чушь. Егор наш сын. Он вылитый ему отец, ваш дед. Так. Сейчас мы с тобой вместе едем в полицию, и ты там еще раз подробно рассказываешь про эту маму. У тебя брат в беде, а ты ходишь и молчишь. Сева, я думал, ты умнее. Я все рассказал отцу. И в полиции тоже про эту Татьяну рассказал. Но ни Егора, ни Татьяны пока не нашли. Отец в панике. Мать ничего не знает. Она сейчас в больнице. Я одного не могу понять. Почему Егор даже не позвонил? Неужели он решил просто сбежать со своей настоящей матерью, а про нас забыть? Вижу, твой брат действительно в большую беду попал. Но ты ключ нашел, а это хорошая примета. В пятницу ключ найти значит, что какая-то тайна вскоре раскроется. Егор сейчас с Татьяной. Я дам тебе адрес. Тебе нужно туда будет поехать вместе с отцом. И ключ возьми. Тогда удастся избежать беды. Аня, подай карту. Сева, немедленно сядь в машину. Еще не хватало, чтобы с тобой что-то произошло. Но Сядь в машину, я сказал. После школы Сева с отцом приехали по адресу, который дала Раиса. Стой! Немедленно отпусти ребенка. Мужчина, что вы себе позволяете? Егор, быстро в машину. Никуда я не пойду. Мужчина, что вы хотите? Это не ваш сын, а это мой ребенок. И зовут его не Егор, а Всеволод, Сева. Севочка, давай-ка иди домой. Мы сейчас тут разберемся, и тогда поедем, хорошо? Никуда он не пойдет. Что значит не пойдет? Я сейчас полицию позову. Это я сейчас вызову, Егор. Ты зачем себя выдаешь за брата? Я вам сейчас все спокойно объясню. Дело в том, что у меня два сына. Егор и Сева. И это Егор. А в машине старший Сева. Это? Ты зачем меня обманул? Ты зачем меня обманул? Ты что, не Сева? Не кричите на моего ребенка. С чего вообще взяли, что у нас ваш ребенок? Да я была уверена в том, что это мой ребенок, Сева. Я родила его, когда совсем молоденькая была. Ну, мне подсказать даже было некому. И поэтому я оставила ребенка в роддоме. Сейчас мы с мужем хотим иметь детей, но у меня никак не получается, как бы мы ни пытались. Сочувствую вам. Но Егор мой сын. В роддоме мы усыновили другого мальчика. Варя долго не могла забеременеть, и мы решились на усыновление. пап, это правда? Я не твой сын.
Да, Сева, прости, мы с мамой договорились никогда не говорить тебе об этом. Ты для нас всегда самый родной. Но парадокс в том, что после усыновления Варя все-таки забеременела, у нас родился ребенок Егор. Но мы всегда вас любили одинаково. Да что вы говорите? Я сделала тест ДНК. И я уверена в том, что это мой сын. Какой тест? С чего вы вообще взяли, что именно в нашей семье ваш ребенок? Мне помогли в роддоме найти мальчика. И потом я уверена, что это мой сын. Вы хотите сказать, что после рождения ребенка детей перепутали? Это невозможно. Егор младше на год и похож на нас. Я сделала экспертизу. Я сдала его щетку в первый же день, когда мы приехали на море на экспертизу. И мне пришел результат о том, что это мой сын. И получается, что Егор мой сын. Я буду бороться за своего ребенка. Пап, помнишь, я говорил на днях, что у меня щетка пропала? Так получается, Егор взял ее вместо своей. А значит, Татьяна права. Подожди, так это твоя щетка? Сынок. Ты прости меня, пожалуйста. Я, конечно, виновата перед тобой. Я смогу все исправить. И у нас ты ни в чем не будешь нуждаться. Не надо меня покупать. Вы для меня чужой человек. У меня есть свои мама и папа. Сева не захотел жить с Татьяной. Он остался со своими родителями. А вот Егор продолжает навещать Татьяну и ее мужа. Игорь Николаевич с женой познакомились с Татьяной и ее мужем. Они быстро нашли общий язык. Найти в пятницу ключ – хорошая примета. Это значит, какая-то тайна раскроется. Отпустите, руку больно. Здравствуйте, Наталья Сергеевна. Здрасте. Вот вашего привела. Он от меня убежать пытался. А что случилось? Опять с